Ну, наконец-то уже закончил работать, можно и заказать что-то перекусить. Здравствуйте, спасибо за доставку. Макс, это ты что ли? Откуда у тебя такая квартира? Ты же на стройке работал. Да я просто начал увлекаться трейдингом, пойдем покажу, если есть время. Конечно, есть мне деньги перед Новым годом, не помешают. В этом канале я беру все сигналы, так что подпишись и следи за ним, чтоб не пропускать важную инфу. Спасибо, Макс, буду следить и делиться результатами.